Да-да-да-да-да. Все, пойдем. Тут бывает колесо от машины. Но походу в этот раз сердце или сюда на полочке. Вот тут сюда вот. Сюда вот бывает. Но этот раз тоже. Мам, пожалуйста, откройте глаза, мам! Всем добрый день. Меня зовут Асель Марат. Сразу хочу вас все, что было до меня, забудьте. И поэтому никто из вас не сможет пропускать сюда ни своих друзей, Вроде принесло. своих подруг, коллег, родственников. Теперь это молча слушать и не перебивать. Ну сколько можно? Я слышала, здесь есть индивид, который так близко издевается. Мы никакого представления кем не являемся. А они, между прочим, очень даже непростые люди. И впредь, прежде чем применять какую-либо силу, вы сначала должны спросить у них. Тут тоже ничего нет. Имеется. Если они первые нас начнут бить. Давайте полить цветы. Нас еще слышно. А теперь по поводу самой основной темы. В этом клубе продавались Можно устроить дымовую завесу. Одни инвалиды в команде. вас это вы будете проверять только когда они договорились? То есть вы хотите сказать, А я говорил! Наконец-таки уже заткнулись и внимательно слушайте. Вы, Это не сколько дыма! я могу Да вам не сказать. ему! Твою мать, а! Именно ради этого я вас собрала. Чтобы вы послушали, подумали и приняли решение. Для этого я вам даю ровно один день. Завтра я жду вас. У меня еще одно собрание и лишних отлично, начинается. хорошо, я вас понял, отлично. Что еще вам говорить? Это, так сказать, на первое время. То есть ставки сами будете делать? Нет, конечно. Я вам просто покажу, как это все делается. В следующий раз не всегда будет приводить курьера. Либо за это будет отвечать. Потому что Попался! никаких сюрпризов.
где-то час, наверное, я на час отъезжал. Ты тогда отъезжал, я не понимаю. Раз мама болеет, и в тебе важнее друзья твои. Да я же не знал, что так все произойдет. Ты в смысле не знал? Эй, ты пиздец. Раз давление поднялось, надо было рядом быть. А сам где-то была, в голову. Ты куда пошел? Скоро это сказал. Я пойду, знаешь, что с ним? Ты за ним пойдешь, чтобы ничего не ставить. Попался! На наш путь? Да мы никем ничего не работаем. А вот смотри на такой, а там знаешь, что подпишешь? Братан, поженись. Пацанов напряжен. Если ты сумму не сможешь, Тоже бачу. Давай вперед из песни, да чтобы пол блестел! По-моему, если ты не против. Ты посмотри на него. Сказали же учить уроки, а он... Молодец, иди к себе в Может, какой, который если у тебя тата пол слушай, ты красный. Еще я тут подумал. Я в деле. Бабки нужны. Так, вот эта часть будет правда. Раз. Раз, два, три. А ну иди сюда! Ну, тут такое, если они хоть мама с папой бегают по морю. Давай быстрее. Еще 3 круга. Я и тебя ваш учитель. Не 3 круга, а 1 раз. Я никуда не оставил, куда его оставили. Блин, что Ты мелкий засранец! как ты будешь оставиться? Вот. Да. Вот. А ну стоять!
Будем решать вопрос. Там мы не устали. Вот папа. Сколько можно повторять? Что случилось? Ну, хотел, чтобы... Это тот, который маленький, что ли? Я так и хотел, чтобы они меня поймали. А что, он прикол? А что, на обычно